Всем тик-так, ребята, с вами, как обычно, кто правильно, я, Влад. И сегодня я буду проходить, насколько я знаю, первую главу в игре Метель. И называется она Алан. Давайте зайдем. Как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я. Однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Ну что, подписчики, давайте зайдем. Там собачка есть. Книжка. Я играл в нее до этого. Нужно убираться отсюда. Ну, кстати, смотрите. А, это не тут. Не живу. Опа! Подписчики. Там подарочек есть. Как мне его забрать? Окей. Так, получается, нам сначала нужно молоток. Он тут. Тяжело. Давай сейчас. Твою же мать! Какого черта? Быстро. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Оф, не сиди, гуляй. Видимо, показалось. Так. Тут есть у нас циферки. Это север, запад, восток, юг, если я правильно сказал. 6, 4, 3, 0. Вроде бы. Неправильно. Север, запад, восток, юг. 6, 0, 4, 3. Я не знаю. Стоп, это вообще где север, где запад, где юг? Какие подписчики? Вернусь, когда разгадают всю дичь. Какие подписчики? Я думал очень долго, минуты 2-3. Вспоминал, где находится север, запад, восток, юг. А потом решил, короче, просто посмотреть рекламу. И вот. Давайте дверь откроем. Бежим. Что там у нас? Вот тут вот. Порядка. Пусто. Тут, опа. Гвоздодер. Тут тоже пусто. Гвоздодера потом что делать? Я вспомнил. Делаем так вот. Что там? Ключ. Пока ничего делать не будем. Связано с киркой. Вот, смотрите. В следующем видео вы поймете, почему они связаны. Или в одном из следующих.
Это что? Это у нас тут нужны другие штучки. Угу. Разве ты? Черт! Кто это там шумит? А что она упала? Ничего не падало. Я забыл. Что это штука где-то здесь. Дверь закрыть. Я там играл в 3 главы. В 4-ю еще не играл. Потому что не было времени. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Вроде все в порядке. Видимо, показалось. Блин. Let's go. Тут мне еще что-то надо сделать. Не знаю, что. Забыл. Мне сейчас позвонит звонок. Не получилось. Кстати, мне тоже что-то может быть. Может, нету. Стоп, а там что? Стоп, я походу понял, я играл еще в одну игру какую-то. Не знаю, эти создатели или нет. Походу, это оно. Ну и чё, где тут мне что делать? Ну, кстати, это что мне? Мне ничего не выпало, это впервые. И я не знаю, что мне делать с этим. Тут вот этим я никак ничего не сделаю. Эта дичь вообще нужна? Тут даже не включить. Подождите, это вообще пилка по металлу нужна для чего-то здесь? Пилка по металлу, пили. Почему просто не могу взять? Кислота это... Что, почему не делать? Тут у нас ничего нету. Угу. Окей. А сейчас нет, ты на все же нужен. Твою же мать! Что это за шум? Это там еще кайф. Лег уже спал. Ты очень себя обиделся? Ты мне ничего не принес еще. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто открыл дверь в ванную? Какая? Я ее не закрыл? Ах ты ж тварь. Я тебя не закрыл. Дверь открыть. Так, еще раз. Тут у нас вот на полу ничего нет, ничего не упало. Там пусто. Кислота. Давайте руку опустим, больно. Еще раз. Тут у нас пусто. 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 Кстати, подождите.
Стоп, вообще. Как я достану вот эту дичь? Пока я... Ой, вот эту... Ки. А, она все это время тут была? Кто это там шумит? Нету. Дверь закрыть. Подключаем. Все, сейчас я обязан идти. Один раз по голове я получил своей. И все. Больше не получу. О, кайф, принес. Потому что правильно выглядел. Ой, какой. Ну, короче, это Так, погоди-ка. штучка. Что-то здесь не так. Плаки, ты просто, они не так. Все в порядке. Плаки. Видимо, показалось. Давай иди гуляй, плаки. И давайте фастом. Отвертку получаем. Кайфарик. Я уже привык, что не открыто. Открыть кайф. Унитаз скрываем. Тут у нас вот эту дичь. Кислоту скрываем. Теперь надо... Твою же мать! Кто это там шумит? Фастом. Я помню месяц назад, это что-то. Ну да, примерно 2 месяца назад я прошел эту игру. Ну, живо открывай дверь. Иди гуляй. Я хочу обратно к нему. Окей, бай-бай. Где ты, черт возьми? Потерялся. Сюда стыдно. Кстати, он уже еще сможет обратно спуститься. Где подписчики, мы еще с вами не пошли. Все, кайф, прошли. 12 минут потребовалось. Не так уж и много относительно. Ладно, подписчики. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи. Всем пока-пока. До новых встреч.